Оп. Алло. Машина утонула в цементе. Надежно. Полетит. О, хороший пласт. О! Надо переноску. Витюха. Я так, Смотри, можно слои. я так. Да, переноску. Витюха. Придерживай. Подожди, сейчас тут. Машину в таком цементе я еще не видел. Да. Мы сейчас из динозавра найдем какого-нибудь. Вот так вот бывает. Сейчас будет здесь интересно. Посмотрим, что там. Ой, здесь хорошо. А, ну тоже держится. Ну, здесь смотри, там, вон. Ноги убирайте. Меньше. Еще одна термозащита. Как это тут все работает? Мягенько. Своим ходом приехала.